Друзья, привет! Привет! В канун Нового года мы находимся в Москве, где мы познакомились с девчонками-бьюти-блогерами. Да, бьюти-блогеры — это такие девочки, которые на YouTube рассказывают о красоте. И они сочинили предновогодний стишок. И предложили нам в нем поучаствовать. А вот мы, собственно, и поучаствовали. Вашему вниманию. Да. В ночь новогоднюю, друзья, вам счастья пожелаю я. Живите весело и мирно, имейте миллион друзей. Любите труд, природу, милых, и будет все у вас окей. Пусть бокалы звенят, пусть искрится вино. Пусть ночной звездопад к вам стучится в окно. В эту лунную ночь без улыбок нельзя. Боли, горести прочь, с Новым годом, друзья. Пусть Новый год и праздник Рождества подарят ощущение волшебства. Желаем с кручиной не знаться, с весельем почаще встречаться. Желаем вам любви и ласки, желаем в жизни доброй сказки. Пусть Новый год вам принесет удачи и много лет вперед. По городам метет и селам пушистый новогодний снег. Пусть светлым будет год, веселым, нам всем сопутствует успех. Пусть Новый год приносит в дом достаток и добро. Пусть будет вам приятно в нем, уютно и тепло. Пусть океан возможностей уносит далеко, а жизнь течет без сложностей, удачно и легко. Пусть аромат свечей согреет дом, пусть запах хвои будет в нем. Пенится вино в моем бокале, тот, кто выпил, пусть еще нальет. Пьем за исполнение желаний, не боясь загадывать вперед. Пусть сбудется все доброе, что звездами пророчится, желания все исполнится, и будет все как хочется. Пусть Новый год к нам в дом придет не только с брызгами шампаня, с любовью, счастьем, озорством. Ну, конечно же, с деньгами.